привет! Сегодня я хочу вам показать, как можно в домашних условиях сделать пасту, перед которой не устоит даже въевшиеся и застарелые загрязнения. Это средство из натуральных компонентов, из соды, горчицы и хозяйственного мыла. В хозяйственном мыле много щелочей, которые быстро и качественно растворяют грязь и к тому же обладают антибактериальными действиями. Нам понадобится всего 100 грамм мыла для того, чтобы приготовить полкилограмма пасты. Также я буду использовать нашатырный спирт, перекись водорода, а в качестве отдушки можно использовать любое эфирное масло по желанию. Все ингредиенты, входящие в состав пасты, очень эффективные. Это горчица и пищевая сода. Мне понадобится соды 50 граммов, а горчицы 100 граммов. Мыло, если оно сухое, его можно нарезать ножом, сделать стружку. Если же оно не режется, то поможет крупная терка, можно натереть его на терке. Нам главное его измельчить. Соединяем все компоненты, и их нужно будет хорошо пробить блендером или миксером. Я добавляю еще 2-3 столовые ложки перекиси водорода и 1 столовую ложку нашатырного спирта. Останется добавить горячую воду, можно даже использовать кипяток, так быстрее все это растворится. Я беру 400 мл очень горячей воды. Только что закипел чайник, заливаю, перемешиваю. Теперь сюда можно добавить какую-то отдушку, чтобы был, может быть, для кого-то свой индивидуальный запах. Можно несколько капель эфирного масла добавить. А можно в воду покрошить цедру лимона или апельсина, настоять воду. Кому-то, может быть, понравится запах и такой. Конечно же, нашатырный спирт вначале чувствуется, потом он выветрится. Пробиваем блендером или миксером до гладкого состояния пасты. Хозяйственное мыло можно брать, конечно же, и белое, но если вы хотите получить действительно натуральную пасту, тогда лучше брать мыло коричневого цвета. Оно без отдушек, без добавок каких-то химических. И здесь паста уже получается действительно экологически чистая. И если у людей аллергия на какие-то моющие средства, то здесь бояться нечего. Эта паста не только безопасная, но и очень эффективная. Она не только отлично отмывает любые загрязнения, но также легко смывается водой. Такая паста великолепно отмывает любые загрязнения. Если, конечно, они совсем застарелые, то лучше нанести пасту вначале. Посуда вся сияющая, она скрипит от чистоты и блеска. Вспененную пасту можно нанести на загрязненные участки, но не рекомендую наносить на те места, где, допустим, на плите написана какая-то надпись, так как она вычистит все. После остывания паста становится вот такая густая. Хранить, конечно, ее лучше в плотно закрытой банке. А я на этом с вами сегодня попрощаюсь. Спасибо, что были со мной, смотрели видео. Если понравилось, ставьте лайк, пишите комментарий. До новых встреч, пока-пока, увидимся.